Окей. 52 выстрела тебе в грудь. Прыгнул высоко, так что нужна группировка. Мой магаз был на углу, я возил газировку. Каждый день таскался сумкой, как на тренировку. Я проеду мимо, не узнаешь из-за тренировки. У меня выпирает чоппер, неудобно бегать. Я сказал ей, выходя в магаз из своего подъезда: то, что было с нами, это жесть. Я голодный белый, с этого момента никогда не забываю деньги.